Чего я еле выстоял там за сценой? Надо проснуться как-то попробовать. Зато, наверное, самые кремни остались тут, да? Можно и потанцевать даже чуть-чуть. Слаксы зеленые, малиновый пиджак. На башке платформа, фирменный видок. А мне базарить с лохами в натуре западло. У меня ружье на шее 1,5 кило. И пускай все лохи говорят, что я тупой. Ну я крутой, ух я крутой. Утром в Макдональдсе гамбургер я ем. Залезаю в тачку, там курю салем. А вчера я баксов валютки наменял. И такая клевая есть тёлка у меня. Правда, тёлка дура, говорит, что я тупой. Ну я ж крутой, ух я крутой. Свирить не стану я по ящику фигню. А я пойду с кентами на ночную дискотню. Нет, ты прикинь, я знаю всех клёвых чуваков. Каждый день со мной квасть Мишка Четков. Правда, Миша тоже говорит, что я тупой. Но я ж крутой, ух я крутой. Ну а по видюшнику ночью в темноте я смотрю порнуху, ужас или карате. А еще люблю я, короче, чуваки, слушать Шафутинского блатные песняки. Шафутинский тоже, видно, парень непростой. Как я крутой, ох, я крутой. А есть еще дебилы, что любят КСП. Жертвы недобитые, синдром ДЦП. Ходят еле-еле потертые до дыр. Ну а я скачу почти как Бонни Титамир. Эй, чувак, прикинь-ка сам, так кто из нас тупой? А кто крутой? Чувак, подпой, ведь ты ж тупой. Давай со мной, хоп! Оу! Вот вам чё надо. Недавно был День молодежи, вот я вам спою две песенки, которые посвящаются этой теме. Песни очень старые. Я родился противным и толстым, весом 6,5 кило, с безобразным приплюснутым носом, весь морщинистый, красный и злой. А когда меня брали на ручки, на доверчивых гадил гостей. Однажды отцовскому лучшему другу палец я прокусил до костей. Проклятие семьи и исчадие ада, так шутку родные прозвали меня. Но шуток таких мне задаром не надо. Плевать я хотел, что родня. Рос я быстро не днями, и часами, к 3 ходам уже начал ходить. И семья, понимаете сами, и беспокоилась дальше, как быть. Все труднее становилось болезненным, и меня скручивать день ото дня. Ну а мне это все было очень полезно, ведь работали дни на меня. Я бабку спустил на каталке однажды, по лестницам прыгала долго она. Кричала проклятия голосом страшным, а я наблюдал из окна. Много лет с той поры пробежало, и воды дофига утекло. Очень умным и опытным стал я, и беззаботное детство прошло. Но как прежде я полон задора, и меня, не дай бог, не затронь. Я вас всех, дорогих, не люблю до упора, я горяч, как норовистый конь. Ох, вы лыбитесь зря и напрасно смеетесь, и в этом я вашей клянусь головой. Вы, братцы, еще у меня ухмыльнетесь щербатой рожей кривой. Вот так. Вторая половина той же песни, мужики. Сосредоточились, сосредоточились. Сейчас спать пойдем. Я капгер, я капгер, я бешеный капгер. Среди темного леса не твердо стою, вращаю глазами, стреляю басами, про лютого капгера песню пою. Вороны сидеют, деревья желтеют, уходит зверье за уральский хребет. С
сметенной рожи, мурашки по коже, и даже покойникам не по себе. 500 легионов, раскинув знамены, мечи обнажив, спотыкаясь, бегут. Не бойтесь, квириты, не будете биты, ни скифы, ни гуны на Рим не идут. Здесь Кабгер, здесь Кабгер, здесь бешеный Кабгер. Гитару терзает и глотку дерет, весь мир он выводит на чистую воду. Грозит и бичует, клеймит и клянет. Поэты и барды не ведают правды. Все гады, все суки, дерьмы и говны. Насквозь всех я вижу, в навозную жижу засуну изменщиков родной страны. Вам жрать бы севрюгу, да лазить по югу, вас благо людей не трясет нифига. Приличных поэтов на всем белом свете всего только двое, Чуковский да я. Я Кабгер, родился противным и толстым, но вырос и стал симпатичен и худ. И ставлю я тысячи острых вопросов, снедает мне поэтический зуд. Не ведает фальши барон шлифовальщик, могу отпущать я любые грехи. Арбузы и пузы, тузы и медузы, две строчки, две рифмы, а значит стихи. Все, понял, нет? О, пожалуйста, да. Для того, чтобы... Ребят, сейчас по кострам очень страшно будет расходиться. И вот девочкам нашим, чтобы им было спокойнее, я спою такую специальную неврастеническую московскую песню. Воет ветер в час ночной, в небе тучи катит. Страшно девице одной на Москве гуляти. Темен дворик и чердак, и подъезд парадный. Всюду ждет меня маньяк злобный, кровожадный. Ждет маньяк меня. Вон он рыщет по пятам, шарит с рылом зверским и крадется тут и там в сладострастии мерзком. А душа моя того в страхе отлетела. Ох, отведает мого он молодого тела. О, тело моего. Хор мужиков. Ты не скаль, маньяк, клыки в чащ под горою. Али мы не мужики, али мы не герои. Смело выйдем с дрекольем, станем на дороге. Почки-шмочки отобьем, поломаем ноги. Да не будем мы жалеть душу молодую, чтоб не зарился бы впредь на нашу Дуню. Вырвем желтые клыки, раскровавим рожу, чтоб другие маньяки опасались тоже. Шмяк, шмяк, вот те маньяк. Тени мечутся в потьмах, спит Москва в отрубе. Упыри, злодею страх, всюду душегубы. Рыщат злые мужики, чтоб передать привету. Затаились маньяки в чаще до рассвету. И скулят маньяки. Шелестит по тьмах камыш, и сова кукует. Дуня, Дуня, ты не спишь? Выйдь-ка в ночь глухую. Здесь один я на чеку, и ветер в спину дует. Страшно ночью маньяку одному без Дуни. Страшно маньяку.